Всем большой привет! Вы, наверное, меня потеряли, но все хорошо, все нормально. Мы сегодня ночью уезжаем, и я решила сделать мукбанг вечерний такой, предновогодний. Вот. На мукбанг у меня жареная картошечка, котлетки собственного приготовления. И сделала себе закусочку из свежих помидорчиков, посыпала сыром моцарелла. Без чеснока в дорогу не буду чеснок есть. Ну, такой вот. В общем, такой мукбанчик. У меня тут еще кока-кола осталась. Мы пили, попить можно. Так, соусец. Сегодня весь день делала всякие дела, потому что надо было все успеть дома. Как говорится, собраться. Ну, собираться, знаете, там у меня много, мы без багажа, потому что сумок у нас рюкзаки. Там вещей много мы не берем. Я шапочку одела. Заехали к маме. Надо было ключи от квартиры. У меня же кот дома остается. Кот и хомяк. Вот все это. Помидорки. Сейчас на ужин приготовила, покушали. У нас погода, это вообще что-то с чем-то. У нас метель такая. Ветер ужасный. Ну, сейчас уже видимость более-менее нормальная. Днем вообще дома не было видно. Вот с окна смотришь, вообще ничего не видно. Мы с Дашкой от мамы шли. Нас там аж закопало, замело, капец. Это везде там, и в Уфе такая погода. Ну так тепло, 4 градуса. В Питере тоже там снегопад был на днях. Не знаю, сегодня Ольга звонила мне, вот подруга, к которой мы едем. Ждут, не дождутся, тоже нас уже холодец варят. Короче, мы такси вызвали, нам же в Уфу ехать, в аэропорт. Котлетки какие, вкусняшка. В час ночи, короче, в такси у нас. И вылет в 5:20 утра. Ну, короче, мы утром прилетаем. Она нас встречает на машине, домой отвозит и сама на работу. Мы пока поспим, там что. В общем. У меня вообще у сына, короче, должен быть в понедельник экзамен завтра. Так как мы взяли билеты, получается, 28-го самые дешевые билеты были в Питер. У нас, короче, все спонтанно. Мы с мужем такие, как легкие на подъем. С Ольгой, вот с подругой созвонилась, она: что, приезжайте на Новый год. А мы, когда вот я видео записывала, мы как раз с дня рождения пришли, у племянника день рождения был. Ну, сидим с мужем тут. С Ольгой вот начала что-то переписываться. Что-то я там сказала, говорю, типа, на Новый год может приехать. Она: приезжайте. Такая: о, приезжайте, приезжайте. Я говорю: что, муж такой: все, у меня легкий на подъем. Поехали, типа. Дети рады. Дашка вообще там, ей интересно. Ну да, я знаю, что на Новый год там мало чего открыто там не будет. Погуляем, мы никогда в Питере не были вообще. Куда-нибудь просто все равно погуляем, посмотреть город. Мы прилетаем же 28-го, 29-го там открыто еще все. Я уже посмотрела. Мы хотим в Кунсткамеру съездить с мужем. Ну и Дашку возьмем. Может, короче, у нас 28-го, по-моему, с 30-го там все закрывают. Вот 29-го у нас есть еще день целый. Может, куда-нибудь смотаемся. Успеем. А так фиг его знает. Ну, в общем, или будем гулять, наверное, скорее всего. На площадь, там, где у них елка.
Что-нибудь да найдем. Развлечения. Будем дома с друзьями тусить. Тусить, пусить. Вот такие дела. Я вообще сама не верю, я вообще всегда Новый год дома отмечала, всегда. Ну, то есть никуда не уезжали мы на Новый год. Короче, 6-го обратно улетаем. До 6-го мы там будем. Вот такие дела. Дашка весь день носится. Ей уже Дед Мороз подарки принес под елку. Она утром проснулась, и у нее под елкой подарки лежат. Даша! Даш! Какие подарки ты хотела показать-то? Дашка хотела подарки показать. Смотри, какую мне куклу Дед Мороз подарил. Кукла. Русалка. Барби. Вот такая. И вот у меня такое украшение было. Это у нее на шее. Да, и еще вот такая, Надо одеть. вот такая И расчесочка. расчесочка. И вот губка. На. Всем, Свой Барби, всем держи. сердечко. Да, ее холодной водой лицо намачиваешь, и у нее появляется типа губы красные, тени. Для глаз, короче, появляется такая русалочка. И можно На. что-то сказать им, Конечно. ребятам? Можно? Говори, что ты хотела. Ребята, мы сегодня уезжаем в Петербург. Да знают уже все. Ну, Ты просто- же такая довольная прям. Иди, Да. Даш, покушай, закрой дверь. Ой. М. Я же уже к Новому году дома все закупила. Кто же знал, что мы умотаем. Это сейчас с собой все брать буду. Ну, не все. Я имею в виду индоутку возьму. Мы на рынке покупали. Язык говяжий тоже хотела делать это. Ну, отварить его или заливное. Короче, икру красную взяла. Вот. В общем, такое, как говорится, мясо, вот это вот, утку, да, язык. Придется брать, потому что у них там все втридорого, вот это все. Ну, во-первых, это домашнее все. Мы с рынка все брали. Короче, будем там стол накрывать. Вкусняшка. Короче, мы приедем прямо на Рождество домой. У меня муж говорит, были, говорит, загранпаспорта. Мы, говорит, Турцию бы умотали. Я говорю, ага. Ой. Ну ладно, посмотрим старый город. Вот такую сделать закусочку вкусную. Ну, чесночка еще с майонезом. И сверху сырок. Вообще кайфово было бы. Так вот. Короче, погода трындец какой-то сегодня была. Ну, сейчас уже меньше ветер.
Я вообще ночные перелеты не очень люблю, я спать хочу. Я не могу спать в самолете. Ну, 3 года назад летали в Краснодар. Ну, к мужу, тетя там живет. И тоже ночью, потому что, ну, самые дешевые билеты ночью. Вообще там такая, как курица, блин, сонная. Сидела в аэропорту. Ничего. Может, видосик сниму, не знаю, что там, аэропорт показать, что там вообще творится. Главное, маски взяли, перчатки взяли. Так вот. Короче, мы так спонтанно смотаться решили. Там получается, вообще, это знакомая, как бы, это мой сын когда-то учился, он же здесь в школе, и они жили здесь, вот эти друзья, которые сейчас в Питере. Он дружил с сыном, короче, с Ольгиного, ну, с моей подругой, сыном. Они в один класс ходили, а потом они уехали в Питер. Ну, и она потом приезжала, мы как-то с ней познакомились. Вот. Она часто приезжала, вот сейчас недавно летом, и сын туда ездил. Ну, и мы как-то так вот сознакомились. С мужем, конечно, ее не виделись, потому что она без мужа приезжала. Ой, кока-кольки. Кока-кола. Выпили всю кока-колу. То есть с мужем нам еще предстоит познакомиться. Он ждет Дашку так. Он любит так детей, говорит. Вот прям, говорит, будет с ней, она от него не отойдет, говорит, будет с ней играть. Дашка шебутная у меня же. Как раз ей будет с кем потусить. Ой, она налопалась сейчас. Ну, время 7 почти. Короче, до часу-то переварится, думаю. Так что, друзья мои, всех с наступающим Новым годом. Всем не болеть. Быть на позитиве. Всем всего хорошего. Хорошей подготовки к Новому году. Хорошо отметить. Весело, чтобы было. Чтобы не скучно было. Ну, чтобы в следующем году нас ждало только хорошее. Так что готовьтесь к Новому году. Осталось совсем чуть-чуть. И отмечайте в хорошей компании Новый год. Как говорится, как встретишь Новый год, так его и проведешь. Как поговорка есть. Фу, вот натрескалась-то. Ладненько, всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Не теряйте меня. Сейчас по возможности заскочу на каналы, пока у меня время есть. Посмотрю видосики друзей, потому что мне, извините, не было времени смотреть. Вот. И по возможности буду что-то выкладывать. Что-то будет интересное, выложу. Так что всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всех с наступающим. Пока.